На самом деле мне предлагали идти работать в ТЦК, я отказался. Предлагали те люди, которые не знали мои позиции к ТЦК. Я долго объяснял им, почему я не могу пойти туда работать, почему это зашкварно, почему это не работает. И от таких, как я, того, что я туда пойду сейчас работать, я ничего не смогу изменить. Система уже слишком сгнила, и гнила я, и она не работает. Тут как бы даже непосредственные там командиры, они выслуживаются перед пиздотой, которая чуть выше, и та пиздота через выше, выше, и она так идет сверху вниз. И их походу все устраивает. Тут надо распускать саму эту структуру, менять. И этого мало. Распустить ее, создать какие-то рекрутинговые центры. Надо менять вообще подход к делу. Повышать зарплаты, гарантии, выплаты, сроки службы. Э, от отпуска. Э, реформы, реформы, еще раз реформы. Только так мы сможем привлечь добровольцев, которые сознать, ну, сделают выбор такой и пойдут рискнуть своей жизнью на пользу нашей державе. А насильная мобилизация, повторюсь, нам никак не помогает, а только усугубляет наше положение с каждым днем. Это идет растрата бюджета, нецелесообразная на тех, кто не хочет воевать, которых принудительно отправляют. Количество полезных действий их на нулях равно нулю, а иногда даже приносят вред. Из-за их действий мы теряем тех, кто реально мотивированный, и воевал до этого, сам пришел и воюет, а из-за того, что там кто-то кинул позицию, не довоевал, не додержал. К сожалению, уже немало ребят отдало своих жизнь, и это еще, и отдают по сию минуту. Якость так, все намного сложнее. Пока главное не молчать. У нас работает только огласка и требовать, требовать, еще раз требовать каких-то изменений, потому что, к сожалению, с этой структурой мы проебем, она работает исключительно на ворох. Кто скажет, что я нарушаю мобилизационный процесс ваш, так может мы не будет давать повода, чтобы его кто-то нарушал. И, короче, всех обнимаю, мира всем. И надо что-то с этим рухать, потому что явно расклад идет в нашу пользу. Всех обнимаю.